Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! 24 сегодня. Люди, вот я еще вас раз, мои собеседники, мои дорогие собеседники всего мира, Господи помилуй, мои собеседники, люди, просто люди, вы кого боитесь? Я никак не могу понять. Ведь во всем правительстве, везде это просто люди, временно занявшие, захапавшие власть. Они просто люди, понимаете? Вы кого боитесь? Вот лично мое мнение такое, что если вот эта вся дума, вот эти все верхушки, если они, понимая всю вот эту убийственность вот этих всех принимаемых законов, если они это понимают и принимают эти законы, тогда они все предатели Родины, понимаете? Они предатели Родины. Имея власть, что-то исправить, что-то сделать, они все хором принимают действия одного обезумевшего человека. Я понимаю, что это не он управляет, но он уста-то открывает. Все прикрылись вывесками партий. Каждый единолично не хочет отвечать. Партии, под партиями. Я вот говорю всем вам, вы предатели. Вы предатели Родины, вы предатели своего народа, вы предатели. Вас судить надо всех во главе с этим, с главой, с Путиным во главе. Вас всех надо судить. Народ, я не понимаю. Страна уже давно живет сама по себе, что-то крутится, что-то. Ведь давно вы без правительства живете все. Вы научились, нашли пути сообщаться, нашли пути выворачиваться. Ведь вот если с утра, завтра, там наверху все, вы не заметите, если там исчезнут или где-то что-то, вы даже не заметите, потому что вы давно живете уже сами, понимаете, сами. И ждете каких-то указаний, каких-то. Вот спрашивают, как вы к этому относитесь, там, как к Федорову. Вот все что-то там, что-то вот пустословием, каждый по себе, там, из себя там что-то. Нужно объединяться. Сейчас такие возможности вот этих всех коммуникаций. Нужно всем объединяться, умничать. Понимаете, что такое президент? Вы что боитесь? Это просто должен быть честный человек. Он должен, встав на эту должность, он просто должен обратиться ко всей стране и сказать: те, кто любят Родину, кто обладает знаниями, грамотой, прошу вас, приезжайте, будем решать, что делать во всех видах экономики. Приезжайте, вместе будем решать, все вместе. Ему не надо быть каким-то там вот таким-то. Среди военных есть умные, среди экономистов, среди всех сфер есть умнейшие люди. Вот он должен собрать их и сказать, где вот это Путин. Это вы знаете, это испытание для народа за свою трусость, вот за это все. Вы понимаете, люди, что вы позволяете это делать? Что мы сделаем? Росгвардия, да сколько их? 1500–3 тысячи, ну сколько? А нас сколько? Да что ж творится-то такое?
Ой, кто-то, да любой, вот любой честный человек, вот я говорю с севера, с Ордана, вот готовый президент, честнейший, умнейший, тонкого очень понимания человек. Просто этот человек не должен обладать какими-то там. Около него должны быть люди, которые понимают каждый в своей сфере. И все. Объединяйтесь. Вот у кого, кто имеет возможность, вы объединитесь все. Соберитесь, совещание сделайте. А вот эти все наверху, вот эти все дума, вы предатели. Люди, они предатели своей родины. Они предатели, их судить надо. Их судить, потому что с их покровительства принимаются эти предательские законы. 20 лет Путин управляешь, да за 20 лет богатейшая страна мира процветающим садом должна быть. А вы предатели. Вы предатели. Сидите там, пришлепенцы. И вся страна как эти полоумные. Вы как полоумная вся страна. Я не оскорбляю вас. Это так, это на самом деле так. Какая-то кучка приспособленцев. Убирать предателей, арестовывать их надо, судить их за предательство. Видя реальное состояние Родины, видя реальное состояние всего, они сидят и все голосуют за гибель своей Родины. Это какой-то, вы знаете, я вот особо это вот когда тишина ночью, вот земля гудит, земля, вот как вибрации, как будто, знаете, вот как под током каким-то, вот как тело иногда бывает гудит, вот когда, видимо, энергии сильно много, я уже изнемогаю, к стеклу уже подставляю лоб, к стеклу прижимаюсь, чтобы убрать вот это, уже настолько кипит уже организм от этого всего. Убирать надо предателей. Надо ему... Почему никто не станет искать, Путин, ты предатель своей Родины? После войны в такой нищете начали подниматься. И вот повылазили вот такие вот. Коммунисты предали. Кто предал? Кто предал? Где вы были, коммунисты, когда в 90-е со страной? Где вы были, сейчас повылазили? Вы предатели под вывесками. Вас спроси каждого по отдельности, что ты для Родины сделал. Отдельно каждого, из любой партии. Вывесками прикрылись, предатели. Судить надо, военные. Я вас умоляю, военные, у вас есть сила, ребята, ВДВ, все управление, наша армия, есть прекрасные, благородные люди. Этот Путин, честь имею, и он давал клятву, честь имею. Да какую ж ты честь имеешь? Просрал ты уже все на свете. Господи помилуй, да вы что, люди, не видите, что предатели, кругом там предатели? Видя, как рушится все, они все голосуют. Но это только предатель может делать. Военные, встряхнитесь. Господи помилуй, умирают люди не от коронавируса, а от пальмового масла сдыхать начали люди. Организм-то не работает. Вы что, совсем люди опупели, что ли, не понимаете? Да что ж такое происходит-то, я вообще не могу понять. Руководство предателей. Это как надо ненавидеть свою родину, чтобы быть такими предателями, чтобы тянуть ручки за эти все какие-то вста. Где вы? Кто вы из себя там корячите? Встань, я была бы там, я бы стала и сказала бы, неужели вы, Путин, не понимаете, что вам уходить надо уступать место чести,
Только тогда Родина поднимется, когда будет человек чести у власти. Господи помилуй, да что ж это такое творится-то, а? Кучка каких-то больных людей управляет страной, а? Фу, я прямо не знаю. Да что такое? Люди, вот один парень какой-то там мне писал, что вот это. Люди, я вас очень прошу, у кого есть возможность вот выбросить где-то вот то, что я говорю, вот назовите имя мое, я не боюсь, там скрывают что-то, когда вот это сталь, русская сталь, все эти нахлебники, все эти проданные. Вы назовите меня, вот, назовите меня, имя, фамилия, отчество, где проживаю, я не боюсь. Покажите вот это мое выступление где-то в какой-то канал, такой, чтобы они увидали, чтобы весь мир увидал, чтобы увидал этот Путин, прямо вот так его заставьте посмотреть, заставьте, что говорит Россия, что ты предатель со своими вот этими думами. Вы за 20 лет довели Россию до чего? До чего вы довели богатейшую страну мира? Предатели! Вас всех арестовывать надо. Я вас прошу, вот умные люди, кто имеет возможность, вот эти, как их называют в интернете, которые, господи помилуй, ну сильно умные это так, ну сделайте так, чтобы показали мои слова, вот прямо им там, им в Думу, на их каналы, на их сайты, заходите вот с этими словами, что вы предатели, придет ваше время, вас арестуют, вас судить будут за предательство Родины своей, за то, что вы голосовали за уничтожение своей России, своей Родины. Сделайте это кто-нибудь из вас с интернета, сделайте, чтобы это все увидали, чтобы это... Что такое кучка предателей? Господи помилуй. Да пожалеет наш народ, правда, левую от правой руки не могут отличить. Вот он выступает, там слюни пускает, вот это такое все обманное. И эти наши бедный зашуганный народ. Кто, да любой честный человек может сейчас возглавить страну. Честный. И со всех уголков Родины собрать совещание во всех и идти на развитие всех этих воров, всех этих, которые приграбали через ваучеры, через вот эти все евреи, жидовские, все на свое место надо установить, и Россия пойдет к процветанию. Ну это так просто! Господи, прости меня за горячность, да что же это такое творится-то, а? Ой, прямо не